В зале суда царила напряженная тишина. Марина стояла, крепко вцепившись пальцами в деревянные перила. Ее элегантный серый костюм, обычно сидевший безупречно, сейчас выглядел помятым, она провела в нем уже несколько часов. Тонкие пальцы нервно теребили пуговицу на рукаве, а в горле стоял ком, мешающий дышать. Как же мы дошли до этого? Мысль пульсировала в голове, пока она наблюдала за своим мужем Денисом, стоявшим по другую сторону зала. В своем дорогом черном костюме он выглядел собранным и уверенным, словно не он сейчас разрушал их общую жизнь. «Ваша честь, моя жена систематически использовала наш семейный бизнес для контрабанды». Голос Дениса звучал твердо и убедительно. Я долго закрывал на это глаза, не желая верить, но факты говорят сами за себя. Марина вздрогнула, услышав эти слова. Перед глазами промелькнули воспоминания их первой встречи на автовыставке 7 лет назад. Тогда Денис, молодой механик с блестящими глазами, рассказывал ей о своей мечте открыть современный автосервис. А она, дочь известного автодилера, сразу разглядела в нем родственную душу и большой потенциал. «Это абсурд, ваша честь», — голос Марины дрожал от волнения. «Мы вместе построили этот бизнес с нуля. Я знаю каждого клиента, каждого поставщика. Все операции прозрачны». В зал вошел первый свидетель, Карим, старший механик их основного автосервиса. Марина почувствовала, как к горлу подступает тошнота. Этот человек работал с ними с самого начала, она доверяла ему как себе. В последнее время я часто замечал, как Марина Оскаровна проводила странные встречи после закрытия сервиса, начал Карим, старательно избегая ее взгляда. Несколько раз видел, как она лично проверяла машины перед отправкой, хотя раньше этим никогда не занималась. «Предатель», — пронеслось в голове Марины. Она вспомнила, как всего месяц назад они с Каримом праздновали день рождения его дочери, как она подарила девочке красивую куклу. В зале появились еще свидетели, их бухгалтер Айгуль, охранник Серик, даже уборщица Галия. Все они говорили заученные фразы, описывая ее подозрительное поведение. Марина чувствовала, как земля уходит из-под ног. Каждое слово, каждый избегающий взгляд были как удар ножом в спину. У следствия есть неопровержимые доказательства причастности подсудимой к контрабанде драгоценных камней, произнес прокурор, поднимая увесистую папку с документами. Марина посмотрела на Дениса. Он сидел с непроницаемым лицом, но в уголках его губ играла едва заметная улыбка. «Неужели все эти годы я настолько ошибалась в тебе?» Подумала она, чувствуя, как к глазам подступают слезы. В памяти всплыл вечер двухнедельной давности, когда он подарил ей дорогие серьги с сапфирами. «С ранним юбилеем свадьбы, любимая», — сказал он тогда. Теперь она понимала, это была часть его плана, еще одна улика против нее. Судья постучал молоточком, призывая к порядку. Марина выпрямилась, стараясь сохранить достоинство. Впереди был еще долгий день судебных слушаний, и она должна была найти в себе силы его пережить. Их история началась на международной автовыставке. Денис увлеченно рассказывал посетителям о новой системе диагностики двигателя. Марина остановилась у его стенда, заинтересовавшись не столько презентацией, сколько горящими глазами молодого механика. В его словах чувствовалась настоящая страсть к своему делу. «А вы разбираетесь в автомобилях?» — спросил он тогда, заметив ее профессиональный интерес к техническим деталям. «Немного», — скромно ответила Марина, умолчав, что является дочерью крупного автодилера и с детства росла среди машин. Они проговорили до самого закрытия выставки. Денис поделился своей мечтой открыть современный автосервис, где будут использоваться новейшие технологии диагностики. Марина слушала и понимала, перед ней человек, способный превратить мечту в реальность. «Знаешь, у меня есть небольшое помещение на окраине города», — сказала она, когда они пили кофе в маленькой кофейне рядом с выставочным центром. Отец давно хотел там что-то открыть, но руки не доходили. Глаза Дениса загорелись еще ярче. Через месяц они открыли свой первый автосервис. Марина занималась документами и привлечением клиентов, Денис полностью взял на себя техническую часть.
Они прекрасно дополняли друг друга. Ее деловая хватка и его золотые руки создавали идеальный тандем. «Нам нужно расширяться», — сказал Денис спустя год, когда их сервис уже не справлялся с потоком клиентов. «Я присмотрел отличное место в центре». Марина поддержала эту идею, но настояла на тщательном бизнес-плане. Она уже тогда заметила в мужа, они поженились через полгода после открытия первого сервиса, стремление действовать на эмоциях. Постепенно сеть автосервисов «Отомир» разрослась до 5 точек по всему городу. Их название стало синонимом качества и надежности. Клиенты записывались за недели вперед, многие приезжали из других городов. Но с ростом доходов начал меняться и Денис. Если раньше он мог часами возиться с машиной, добиваясь идеального результата, то теперь все чаще проводил время в дорогих ресторанах с новыми партнерами. Купил себе роскошный внедорожник, начал носить дорогие часы. «Зачем нам такие траты?» — спрашивала Марина, просматривая отчеты. «Бизнес требует реинвестиций». «Мы заслужили красивую жизнь», — отмахивался он. «Нельзя же вечно во всем себе отказывать». Однажды она случайно услышала его разговор по телефону. «Да, прибыль хорошая, но можно больше. Намного больше». В его голосе звучали жадные нотки, которых она раньше никогда не замечала. Тогда Марина списала это на амбиции успешного бизнесмена, не подозревая, что эта жажда наживы приведет их к краху. Все началось с появления в их автосервисе странных клиентов. Они приезжали на дорогих машинах с иностранными номерами, всегда в конце рабочего дня. Денис лично занимался их обслуживанием, отправляя остальных механиков домой пораньше. «Просто важные клиенты требуют особого внимания», — объяснял он Марине. Она верила, муж всегда умел находить подход к состоятельным заказчикам. Но что-то в этих визитах настораживало ее. Может, излишняя секретность или то, как менялся Денис после них, становился нервным, дерганым. Однажды вечером в их сервис приехал седой мужчина на черном «Мерседесе». Марина случайно услышала обрывок разговора: «Товар высшего качества. Переправка через границу. Гарантированная безопасность». Денис заметил ее и быстро увел клиента в свой кабинет. «Кто это был?» — спросила она за ужином. «Бизнесмен из Европы хочет открыть представительство в своем городе», — ответил муж, избегая ее взгляда. В тот вечер он впервые солгал ей. Денис начал часто ездить в командировки. Возвращался с крупными суммами наличных, объясняя их выгодными сделками. Марина чувствовала, что-то не так, но не могла представить масштаб происходящего. А в это время Денис уже плотно сотрудничал с международной группировкой, занимающейся контрабандой драгоценных камней. Схема была проста: камни прятали в машинах, которые якобы приезжали на ремонт. Сервис служил идеальным прикрытием. «Твоя жена может стать проблемой», — сказал однажды Седой. «Она слишком принципиальная». Денис понимал, Марина никогда не согласится участвовать в преступной схеме. Нужно было что-то придумать. План созрел неожиданно. Денис узнал о готовящейся полицейской операции. «Самое время подстраховаться», — решил он, вызывая к себе старшего механика Карима. $50 000, положил он конверт на стол. «Просто скажешь, что видел, как Марина встречалась с подозрительными людьми». Карим колебался, он уважал хозяйку. 100 000, добавил Денис, и механик кивнул. Одного за другим он вызывал сотрудников. Кого-то подкупал деньгами, кому-то угрожал увольнением. «Просто показания против Марины, ничего сложного», — убеждал он. Они соглашались, не подозревая, что становятся соучастниками чудовищной подставы. За неделю до полицейской операции Денис принес домой бархатную коробочку. «С ранним юбилеем свадьбы, любимая», — сказал он, надевая на жену сапфировые серьги. Марина растрогалась. Муж никогда не забывал о важных датах. Она не знала, что эти серьги из той же партии камней, которую собирались перехватить полицейские. Не знала, что фотографии ее с этими украшениями уже лежат в папке с доказательствами. Не знала, что каждый ее шаг последние месяцы документировался для создания ложного обвинения. «Прости, любимая», — думал Денис, глядя на спящую жену.
Но это бизнес. Ничего личного. В его кабинете уже лежали показания свидетелей, поддельные документы, фотографии, все, что должно было убедить суд в виновности Марины. А она продолжала работать, строить планы на будущее, доверять мужу. Не подозревая, что каждый день приближает ее к пропасти, которую так тщательно готовил самый близкий человек. В зале суда было душно. Старый кондиционер натужно гудел, но не справлялся с летней жарой. Марина стояла, опустив голову, пока судья зачитывал приговор. Каждое слово било, словно молотком по наковальне. Учитывая все представленные доказательства, принимая во внимание показания свидетелей, суд постановляет признать Сатпаеву Марину Оскаровну виновной. Ее пальцы судорожно сжимали деревянные перила. В ушах шумело, а слова судьи доносились как сквозь вату. Только финальную фразу она услышала отчетливо, словно удар грома. Приговорить к 2 годам пребывания в колонии поселения. По залу пронесся шепот. Кто-то охнул. Марина почувствовала, как подкашиваются ноги. 2 года. 2 года. Эхом отдавалось в голове. Это несправедливо. Ее адвокат вскочил, начиная говорить о смягчающих обстоятельствах, о безупречной репутации, о благотворительной деятельности. Но Марина уже не слушала. Она смотрела на Дениса. Он сидел с идеально прямой спиной, на губах играла едва заметная улыбка. Поймав ее взгляд, он слегка кивнул, словно говоря, все прошло как надо. В этот момент она поняла, человека, которого любила все эти годы, никогда не существовало. «Подсудимая, вам понятен приговор суда?» Голос судьи вернул ее к реальности. «Да, Ваша честь», ее голос прозвучал неожиданно твердо. Она не доставит Денису удовольствия видеть ее сломленной. После заседания ей дали час на сборы. Дома Марина механически складывала вещи в небольшую сумку. Зубная щетка, расческа, смена белья, список необходимых вещей казался издевательски будничным. В спальне она остановилась перед туалетным столиком. На шкатулке с украшениями лежали те самые сапфировые серьги, главная улика обвинения. «Какая же я была слепая», — прошептала Марина, проводя пальцем по холодным камням. У выхода ее ждала полицейская машина. Денис стоял у своего внедорожника, разговаривая по телефону. Увидев жену, он прервал разговор. «Не переживай, дорогая. 2 года пролетят незаметно». Марина молча прошла мимо. Сейчас, когда все было кончено, она чувствовала странное спокойствие. Словно где-то глубоко внутри знала, это не конец, а начало чего-то нового. «Готовы?» — спросил конвоир, открывая дверь машины. Марина кивнула, в последний раз оглядывая улицу, где прожила столько лет. Летнее солнце заливало асфальт, где-то играли дети, из открытых окон доносилась музыка, обычный день, который для нее станет последним днем свободы. Дверь захлопнулась. Машина тронулась, увозя ее в новую, неизвестную жизнь. В зеркале заднего вида она видела, как Денис садится в свой внедорожник, доставая телефон. Наверное, спешит сообщить партнерам радостную новость. «Ничего», — подумала Марина, глядя, как город проплывает за окном. «Я обязательно вернусь. И тогда мы поговорим по-другому». Полицейская машина, поднимая клубы пыли, остановилась у покосившегося здания комендатуры. Надзирательница, женщина средних лет, с жестким взглядом, молча приняла документы. Сатпаева Марина Оскаровна, статья. Она монотонно зачитывала данные, пока Марина осматривалась. Старые деревянные дома, размытые дождем дороги, тусклые лица местных жителей — все казалось нереальным, словно декорации к плохому фильму. «Вот ваше жилье», — надзирательница привела ее к небольшому дому. Внутри пахло сыростью и старым деревом. Железная кровать со скрипучими пружинами, колченогий стол, печка-буржуйка. Весь скудный интерьер говорил о том, что придется забыть о прежнем комфорте. Подъем в 6 утра, отбой в 10 вечера, голос надзирательницы звучал равнодушно. Территорию покидать запрещено. Работать будете на общих основаниях. Вопросы? Марина покачала головой. Какие могут быть вопросы,
когда вся прежняя жизнь осталась где-то там, за пределами этого богом забытого места. Первая ночь оказалась самой тяжелой. Ветер завывал в щелях, где-то капала вода, пружины впивались в бок. Марина лежала, глядя в потолок, и впервые за долгое время позволила себе заплакать. Утро началось с пронзительного звонка. Умывальник на улице, ледяная вода, очередь из таких же растерянных женщин. Марина с трудом узнавала себя в мутном зеркале. Куда делась уверенная бизнес-леди? Новенькая? Рядом остановилась молодая девушка с огромным животом. «Я Камила. Не переживай, здесь не так страшно, как кажется поначалу». В ее глазах была какая-то особенная теплота. Камила помогла Марине освоиться, показала, где брать дрова для печки, как правильно растапливать, где находится столовая. «За что тебя?» — спросила Марина за обедом, глядя, как Камила осторожно поглаживает живот. «Любовь», — грустно усмехнулась девушка. Влюбилась в красивого мошенника. Он провернул аферу в ресторане, где я работала, а меня подставил. Теперь вот. Рожать скоро. В ее голосе слышался страх. Марина заметила, как дрожат руки девушки, когда она говорит о родах. Врачи говорили, нельзя рожать. Слишком узкий таз, проблемы со здоровьем. Но я не смогла. Не смогла отказаться от малышей. Их двое там, Камила прошептала последние слова почти беззвучно. Марина накрыла ее руку своей. Все будет хорошо. Я помогу тебе. Дни потекли своим чередом. Марина научилась колоть дрова, носить воду, топить печь. Мозоли на руках уже не кровоточили, а превратились в твердые наросты. По вечерам они с Камилой сидели у печки, разговаривая о жизни. «Знаешь, — сказала однажды Камила, — может, это и странно прозвучит, но я рада, что встретила тебя здесь. Одной было бы намного страшнее». Марина обняла подругу. В этом странном месте, где время, казалось, остановилось, они нашли друг в друге поддержку, в которой так отчаянно нуждались. Вечерами, когда холодный ветер завывал в щелях старого барака, Камила рассказывала свою историю. Она говорила тихо, словно боясь разбудить призраков прошлого, а Марина слушала, подкладывая дрова в печку. «Я работала официанткой в ресторане, знаешь, том самом, в центре города», — начинала Камила. «Обычная работа, обычная жизнь. Мечтала когда-нибудь открыть свое маленькое кафе. Копила деньги, училась по вечерам в кулинарном техникуме. В тот вечер в ресторан пришел он, Рашид. Высокий, красивый, в дорогом костюме. Заказал лучшее вино, оставил щедрые чаевые и свой номер телефона. Я как в сказку попала», — Камила грустно улыбалась. Дорогие рестораны, подарки, красивые слова. Говорил, что хочет начать свой бизнес, построить нашу общую жизнь. Я поверила каждому слову. Через месяц Рашид рассказал о своем плане. Владелец ресторана держал в сейфе крупную сумму денег. Нужно было только оставить сейф открытым на ночь. «Это же не кража», — убеждал он. «Просто небольшая афера. Деньги вернутся с процентами». Когда я узнала, что беременна, он был так счастлив. Камила прижимала руки к животу. Говорил, теперь тем более нужны деньги, чтобы обеспечить нашего ребенка. А я просто любила его и хотела сделать счастливым. В ночь кражи все пошло не по плану. Сработала сигнализация, приехала полиция. Рашид исчез, словно его никогда не существовало. А Камила оказалась главной подозреваемой. На суде выяснилось, что он аферист со стажем, голос Камилы дрожал. Проворачивал такие схемы в разных городах. Всегда использовал влюбленных девушек, а потом исчезал. Я была просто очередной дурочкой. Марина обнимала подругу, когда та плакала. Помогала готовиться к родам, доставала через надзирательницу витамины, шила пеленки из старых простыней, поддерживала во время приступов паники. «Я так боюсь, Марина», — признавалась Камила бессонными ночами. Врачи говорили, с моим здоровьем рожать опасно. А тут еще двойня. Но я не могла их убить. Понимаешь? Они ни в чем не виноваты. Они вместе придумывали имена для малышей, мечтали, как будут растить их. Камила хотела мальчика и девочку, представляла,
как будет учить их готовить, когда выйдет на свободу. «Обещай, что не оставишь меня во время родов», — попросила однажды Камила, сжимая руку Марины. «Мне так страшно быть одной». «Обещаю», — ответила Марина, чувствуя, как сжимается сердце от нехорошего предчувствия. До родов оставалось совсем немного. Они готовились как могли, собрали небольшой запас чистых тряпок, договорились с местной фельдшерицей. Надзирательница, обычно суровая, смягчилась и обещала вызвать врача из районной больницы, когда начнется. «Знаешь», — сказала как-то Камила, глядя на закат через мутное окно, «иногда думаю, может, все это не зря. Может, мои дети станут чем-то хорошим, что останется после всей этой истории. Единственным светлым, что я смогла создать». Марина молчала, глядя на подругу. В свете заходящего солнца Камила казалась совсем юной и беззащитной. Никто из них не знал, что совсем скоро судьба приготовит им страшное испытание. День начался с тревожного завывания ветра. Небо затянуло свинцовыми тучами, а к обеду начался сильный снегопад. Марина как раз возвращалась с колонки с водой, когда услышала крик из барака. «Марина!» Началось. Голос Камилы дрожал от страха и боли. Бросив ведра, Марина побежала в дом. Камила стояла, держась за стену, лицо искажено болью. На полу растекалась лужица, воды отошли. «Срочно зовите фельдшера!» — крикнула Марина, выглянувшей надзирательница. Та быстро скрылась, но вернулась через несколько минут с плохими новостями. Дорогу замело. «Фельдшер не может проехать», — она старалась говорить спокойно, но в голосе слышалась тревога. Вызвали вертолет санавиации из области. Обещали прислать врача. За окном бушевала настоящая буря. Ветер швырял в стекла колючий снег, слышался треск ломающихся деревьев. Камила лежала на кровати, стиснув зубы от боли. Марина держала ее за руку, пытаясь успокоить. «Дыши, родная, дыши», — повторяла она, вытирая пот со лба подруги. «Помощь уже в пути». Часы тянулись мучительно медленно. Схватки становились все сильнее, Камила уже не могла сдерживать крики. Вдруг сквозь вой ветра послышался гул вертолета. «Слава Богу!» — выдохнула надзирательница, выглядывая в окно. Но радость была преждевременной. Порыв ветра подхватил вертолет, словно игрушку. Машину начало раскачивать, она зацепила верхушку высокой ели. Раздался страшный треск. «Господи!» — вскрикнула Марина, увидев, как из вертолета выпадает человек. Машина, потеряв управление, рухнула в лес в нескольких сотнях метров от поселения. Все замерли в ужасе. Но через 20 минут дверь барака распахнулась, впуская клубы снега и высокого мужчину в разорванной куртке. Его лицо было в крови, но в руках он крепко держал медицинский чемодан. «Я доктор Рустам», — произнес он, тяжело дыша. «Где разжениться?» Он еле держался на ногах. При падении сильно ударился и почти отморозил ноги, пробираясь через сугробы. Но в его глазах горела решимость профессионала. «Нужно готовиться к экстренному кесареву», — быстро оценил он ситуацию. «Времени мало. Вы», — он показал на Марину, — «будете ассистировать». В бараке быстро организовали подобие операционной. Надзирательница принесла все чистые простыни, какие смогла найти. Спирт для обработки инструментов нашелся в медпункте. «Страшно», — прошептала Камила, глядя на приготовление. «Я рядом», — Марина сжала ее руку. «Все будет хорошо». Доктор Рустам работал быстро и уверенно, несмотря на собственную боль. Его руки, казалось, действовали сами по себе, точно, профессионально. Марина подавала инструменты, вытирала пот с его лба. «Первый пошел», — скомандовал он, и через минуту комнату наполнил детский крик. «Девочка!» Вторая малышка появилась следующей. Но в этот момент Камила вдруг побледнела, ее пульс начал падать. «Нет, нет, держись!» Доктор пытался остановить кровотечение, но оно не прекращалось. «Давай, борись!» Марина видела, как уходит жизнь из глаз подруги. Камила посмотрела на нее последний раз, слабо улыбнулась и прошептала: «Позаботься о них». Ее рука, которую Марина продолжала держать, безвольно обмякла.
В комнате стоял детский плач, 2 новых человека пришли в этот мир. Но той, что подарила им жизнь, уже не было. Доктор Рустам опустил голову, на его глазах блестели слезы. За окном продолжала бушевать буря, словно сама природа оплакивала эту потерю. В бараке воцарилась тяжелая тишина, нарушаемая только плачем новорожденных. Марина сидела рядом с телом Камилы, не в силах поверить в случившееся. Еще несколько часов назад они строили планы, придумывали имена для малышек, а теперь... «Мы сделали все, что могли», — тихо произнес доктор Рустам, пытаясь подняться. Но ноги его не держали, последствия обморожения и травм давали о себе знать. Он тяжело опустился на стул. Надзирательница, непривычно мягким голосом, взяла инициативу в свои руки. «Нужно позаботиться о детях. И о вас, доктор. Вы же совсем замерзли». Марина механически выполняла указания, помогала обмыть и запеленать близнецов. Девочки были крошечными, но удивительно похожими на Камилу, те же тонкие черты лица, те же пухлые губки. «Варя и Света», — прошептала Марина, вспоминая, как они с Камилой выбирали эти имена. Она хотела назвать их Варя и Света. Доктора Рустама уложили на свободную койку. Его била крупная дрожь, ноги приобрели пугающий синюшный оттенок. Марина помогала растирать их спиртом, накладывать согревающие компрессы. «Вам нужно в больницу», — сказала она, видя, как он морщится от боли. Дороги замело. «Придется ждать, пока расчистят», — ответил он, пытаясь улыбнуться. «Но вы не волнуйтесь, я врач, знаю, что делать». Ночь прошла в заботах. Марина металась между близнецами, требующими внимания и кормления, и Рустамом, которому становилось все хуже. К утру у него поднялась температура, он начал бредить. «Мои товарищи. Там, в вертолете». Бормотал он в полузабытии. «Надо помочь». Марина присела рядом с ним, положила холодный компресс на горячий лоб. Спасатели уже работают. «Вы сделали все, что могли. Теперь нужно поправляться». Глядя на спящих девочек, она вспоминала последние слова Камилы. «Позаботься о них». Это было больше, чем просьба, это было завещание. «Я не оставлю их», — твердо сказала Марина, когда надзирательница заговорила о детском доме. «Как только выйду отсюда, заберу их к себе. Это мой долг перед Камилой». «Благородно, но не просто», — покачала головой женщина. «Одинокой женщине с судимостью вряд ли дадут опеку». Марина понимала, что это правда, но отступать не собиралась. Она будет бороться ради Камилы, ради этих крошек, которые уже стали ей родными. В колонии жизнь потекла по новому распорядку. Марина делила время между заботой о близнецах и уходом за доктором Рустамом, которого из-за непроходимости дорог пока не могли перевести в городскую больницу. Его состояние медленно, но улучшалось. «Как наш герой себя чувствует?» — спрашивала она, принося ему горячий бульон, который варила из скудных продуктов. Рустам неизменно отвечал улыбкой, от которой у Марины почему-то начинало щемить сердце. «Благодаря вашей заботе, все лучше», — говорил он, пытаясь пошевелить обмороженными ногами. «Знаете, я ведь много лет работаю врачом, но впервые встречаю человека с таким сильным духом». Они подолгу разговаривали по вечерам. Рустам рассказывал о своей работе в областной больнице, о сложных операциях, о пациентах, которых удалось спасти. Марина делилась историями из своей прошлой жизни, старательно обходя тему предательства мужа. «А девочки-то как на вас похожи», — заметил как-то Рустам, наблюдая, как Марина кормит близнецов. «Что вы, они, копия Камилы», — возразила она, но в душе разлилось приятное тепло от этих слов. Однажды вечером, меняя компрессы на его ногах, Марина случайно встретилась с ним взглядом. Что-то промелькнуло между ними, какая-то искра, от которой обоим стало неловко. «Простите», — смутилась она, отводя глаза. «Не извиняйтесь», — тихо ответил он. «Знаете, иногда самое хорошее случается в самых неожиданных местах». После его отъезда в больницу они начали переписываться. Марина с нетерпением ждала каждого письма, перечитывала их по несколько раз. Рустам писал о своем выздоровлении, о работе, спрашивал о близнецах.
«Часто вспоминаю те вечера в колонии», — писал он. «Несмотря на все обстоятельства, они были особенными. Вы удивительная женщина, Марина». Она отвечала, вкладывая в конверты фотографии подрастающих девочек, рассказывала о их первых улыбках, о бессонных ночах, о своих планах на будущее. «Когда выйду отсюда, хочу забрать их к себе», — делилась она мечтами. «Знаю, будет непросто, но я должна попытаться». «Я помогу вам», — отвечал Рустам. «У меня есть связи в органах опеки, знакомые юристы. Вместе мы справимся». От этого вместе у Марины кружилась голова. Она ловила себя на том, что все чаще думает о нем, представляет их возможную встречу после ее освобождения. «Глупая», — отдергивала она себя. «Он просто добрый человек, который хочет помочь». Но сердце не слушалось. Каждое новое письмо заставляло его биться чаще. Каждое теплое слово давало надежду на то, что, может быть, счастье еще возможно. Вечерами, уложив девочек, Марина садилась у окна и писала очередное письмо. Рассказывала о колонии, о других заключенных, о том, как меняется природа за окном. И между строк, о том, как много он значит для нее, хотя никогда не решалась сказать это прямо. «Знаете, доктор Рустам», — писала она, — «здесь, в этом забытом Богом месте, я поняла одну простую истину. Иногда нужно все потерять, чтобы найти что-то по-настоящему важное». Марину освободили неожиданно. Через 3 месяца пришло постановление об амнистии. Денис сознался в преступлениях, и все обвинения с нее были сняты. Собрав небольшую сумку с вещами, она в последний раз обняла спящих девочек, пообещав скоро вернуться за ними. Первым делом, приехав в город, она отправилась в областную больницу. В руках коробка любимых пирожных Рустама, о которых он упоминал в письмах. Сердце билось как сумасшедшее, пока она поднималась по больничной лестнице. «Отделение хирургии?» — спросила она у медсестры. «Мне нужен доктор Рустам». «А он в ординаторской», — улыбнулась девушка. Прямо по коридору и налево. Марина шла медленно, понимая, что через минуту увидит человека, мысли о котором согревали ее все эти месяцы. Дверь в ординаторскую была приоткрыта, и оттуда доносились голоса. «Устал сегодня?» Женский голос, нежный и заботливый. 3 операции подряд, это был голос Рустама. «Но ты же знаешь, я люблю свою работу». Марина заглянула в щель и замерла. Рустам сидел в кресле, а молодая женщина в белом халате стояла рядом, нежно обнимая его за плечи. Их позы, их взгляды говорили сами за себя, между ними явно были не просто рабочие отношения. «Я так скучала, пока ты был в той командировке», — прошептала она, целуя его в макушку. «Больше не отпущу тебя никуда». Рустам улыбнулся, той самой теплой улыбкой, которую Марина считала предназначенной только ей. Ну, это была вынужденная мера. Зато спас 2 малышек. Коробка с пирожными выскользнула из ослабевших пальцев Марины. Звук падения заставил обоих обернуться. «Марина?» Рустам вскочил, явно растерянный. Ты. Я не знал, что тебя освободили». «Здравствуйте, доктор Рустам», ее голос звучал неестественно спокойно. «Я просто зашла поблагодарить вас за все». Медсестра переводила недоуменный взгляд с одного на другого. «Рустам, кто это?» Это пациентка. Из той колонии, где я принимал роды». Он запнулся, и это короткое замешательство сказала Марине все. «Да, просто пациентка», — подтвердила она, чувствуя, как к горлу подкатывает комок. «Не буду вам мешать». Она развернулась и быстро пошла по коридору, не слушая, как Рустам зовет ее. Слезы текли по щекам, но она не вытирала их. Какой же наивной дурой она была. Приняла вежливость за интерес, доброту за любовь. Выйдя из больницы, Марина долго бродила по улицам. Все ее мечты, все планы рассыпались, как карточный домик. Она вспоминала их разговоры, письма, его обещания помочь с удочерением девочек. Теперь все это казалось глупой фантазией. «Ничего», — сказала она себе, остановившись у витрины какого-то магазина. «Я справлюсь сама. Ради Камилы, ради девочек». В отражении витрины
она увидела женщину с уставшим лицом и потухшими глазами. Нужно было начинать жизнь заново, искать работу, решать вопрос с опекой. И делать это придется в одиночку. Домой она вернулась поздно вечером. В пустой квартире было холодно и неуютно. На автоответчике мигало сообщение. Рустам просил перезвонить, извинялся, предлагал все объяснить. Марина стерла сообщение, не дослушав до конца. Некоторые иллюзии лучше не пытаться воскресить. В поисках работы Марина обошла десятки мест. Везде история повторялась. Стоило упомянуть о судимости, как работодатели вежливо отказывали. Даже ее опыт управления автосервисами не помогал, никто не хотел связываться с человеком с пятном в биографии. «Нам нужны люди с безупречной репутацией», — говорили ей. Или просто молча возвращали документы. В конце концов она узнала, что в городском морге требуется санитарка. Место, где мало кто хотел работать, не могло позволить себе привередничать при выборе персонала. «Справитесь?» — спросил пожилой заведующий, глядя на ее ухоженные руки. Работа не из легких. «Справлюсь», — твердо ответила Марина. После колонии ее уже не пугал тяжелый физический труд. В первый же день она столкнулась с Тимуром, молодым интерном, который проходил практику в морге. Он помог ей разобраться с дезинфицирующими средствами, показал, где что находится. «Не каждый выдерживает здесь больше недели», — сказал он, заметив, как она старательно протирает инструменты. «Но вы какая-то. Другая». «В каком смысле другая?» Марина подняла на него глаза. «Не знаю. Сильная, что ли?» Будто прошли через что-то серьезное, он смутился. «Извините, если лезу не в свое дело». Постепенно они начали общаться. Тимур оказался необычным, за внешней веселостью скрывался умный и чуткий человек. Он часто задерживался после смены, помогая Марине с уборкой. «Зачем вы это делаете?» — спросила она однажды. «А вдруг вы маньяк и прячете трупы в подсобке?» — пошутил он. «Кому-то же надо за вами приглядывать». Марина впервые за долгое время рассмеялась. С Тимуром было легко, он не требовал объяснений ее прошлого, не осуждал, просто был рядом. Однажды он застал ее плачущей в ординаторской. Только что звонили из детского дома, сообщили, что близнецов хотят удочерить. «Расскажите», — тихо попросил он, протягивая чашку горячего чая. И она рассказала про Камилу, про девочек, про свое обещание. Про то, как пытается получить опеку, но ей отказывают из-за судимости и отсутствия семьи. Тимур слушал молча, не перебивая. А потом вдруг сказал: «А давайте я вам помогу». «Как?» — удивилась Марина. «Пока не знаю», — честно ответил он. «Но что-нибудь придумаем. Вместе». В этом «вместе» не было никакого подтекста, просто искреннее желание помочь. И Марина почувствовала, как в душе снова зарождается надежда. С того дня что-то изменилось в их отношениях. Они стали чаще разговаривать, вместе обедать в больничной столовой. Тимур рассказывал о своей учебе, о планах стать хирургом, а Марина делилась историями из жизни автосервиса. «Знаете, — сказал он как-то, — наша работа в морге учит одной важной вещи: жизнь слишком коротка, чтобы тратить ее на сожаление. Нужно просто брать и делать то, что считаешь правильным». Марина посмотрела на него с благодарностью. Возможно, эта странная дружба, родившаяся в самом неожиданном месте, была именно тем, что ей сейчас нужно. Очередной отказ из органов опеки окончательно выбил Марину из колеи. Она сидела в ординаторской, механически помешивая давно остывший чай. «Знаете, почему отказали в этот раз?» Горько усмехнулась она, когда вошел Тимур. «Сказали, что одинокой женщине с судимостью не смогут доверить воспитание 2 детей. Даже проверять ничего не стали». Тимур присел рядом, задумчиво постукивая пальцами по столу. Последние недели он много размышлял над ситуацией Марины, и, кажется, решение созрело. «А если бы вы были не одинокой?» — осторожно спросил он. «В каком смысле?» — не поняла Марина. «В прямом. Если бы у вас была семья, муж, стабильный доход». Он замолчал, собираясь с мыслями. «Марина, выходите за меня замуж».
Она поперхнулась чаем. Что? Это решит проблему с опекой, торопливо продолжил он. Я врач, пусть пока интерн, но с перспективами. У меня хорошая репутация, никаких проблем с законом. Вместе мы сможем забрать девочек. Марина смотрела на него с изумлением. Тимур, вы понимаете, что предлагаете? Это же не шутка, это брак. Я все понимаю, он был непривычно серьезен. Считайте это деловым предложением. Вы получаете возможность удочерить близняшек, а я? Я просто хочу помочь. В голове у Марины все перемешалось. Предложение было неожиданным и абсурдным, или нет? Но ведь вы совсем меня не знаете, попыталась возразить она. У меня судимость, пусть и снятая. Проблемы с бывшим мужем. И 2 детей в придачу. Я знаю достаточно, мягко перебил Тимур. Знаю, что вы сильный и честный человек. Знаю, как вы любите этих девочек. И знаю, что хочу помочь. Марина встала и подошла к окну. На улице моросил мелкий дождь, люди спешили куда-то, прикрываясь зонтами. Обычная жизнь, о которой она так мечтала для своих девочек. «А как же любовь?» — тихо спросила она. «Разве можно создавать семью без чувств?» Знаете, Тимур тоже подошел к окну, иногда чувства приходят потом. А иногда важнее то, что мы делаем друг для друга, чем то, что чувствуем. Они помолчали. Марина думала о Камиле, о ее последней просьбе, о девочках, которые ждут в детском доме. «Дайте мне время подумать», — наконец сказала она. «Конечно», — кивнул Тимур. «Только не тяните, я слышал, что девочками интересуется семья из другого города». Следующие 3 дня Марина почти не спала. Взвешивала все за и против, пыталась понять, правильно ли поступает. Вспоминала свой первый брак, предательство Дениса, несбывшиеся надежды с Рустамом. На 4-й день она пришла к Тимуру. «Я согласна. Но у меня есть условия, никакого обмана. Мы должны быть честны друг с другом во всем». «Абсолютно», — серьезно кивнул он. «И у меня тоже есть условия. Давайте попробуем создать настоящую семью. Не просто формальность на бумаге». Они пожали друг другу руки, словно заключая деловое соглашение. Но что-то в глазах Тимура подсказывало Марине, возможно, это решение изменит их жизни больше, чем они оба предполагают. Свадьбу решили сделать скромной, расписались в ЗАГСе, отметили в небольшом кафе с несколькими коллегами. Марина надела простое белое платье, купленное в обычном магазине. Тимур был в новом костюме, немного нервничал и постоянно поправлял галстук. «Объявляю вас мужем и женой», — торжественно произнесла регистратор, и Марина почувствовала, как дрожит рука Тимура, надевающего ей кольцо. «Ну что, теперь домой?» — спросила она после небольшого застолья, думая о своей квартире. «Не совсем», — загадочно улыбнулся Тимур. «У меня для тебя сюрприз». Он привез ее к новому жилому комплексу на окраине города. 3-комнатная квартира на 5-м этаже оказалась светлой и просторной. «Это твой дом?» — удивилась Марина. «Теперь наш», — ответил он. «Но это не главный сюрприз. Закрой глаза». Он взял ее за руку и повел по коридору. Открыв дверь одной из комнат, скомандовал: «Теперь можно смотреть». Марина открыла глаза и замерла. Перед ней была детская комната, нежно-розовые стены, 2 красивые кроватки, шкаф с игрушками, письменный стол для будущих школьных занятий. «Когда ты...» «Как?» Она не могла подобрать слов. «Последний месяц после работы здесь пропадал», — признался Тимур. «Хотел, чтобы у девочек был настоящий дом». «Нравится?» Марина молча обняла его, уткнувшись лицом в плечо. Слезы катились по щекам, но это были слезы счастья. «Знаешь», — тихо сказал Тимур, гладя ее по спине, — «я должен тебе признаться. Это не просто деловое соглашение для меня. Я влюбился в тебя, Марина. Еще тогда, в морге, когда увидел, как ты борешься за своих девочек». Она подняла голову, встретившись с ним взглядом. «Почему не сказал раньше?» «Боялся спугнуть. Думал, после всего пережитого ты не готова к новым чувствам. Решил просто быть рядом, помогать». Марина прижалась к нему крепче, а я думала, что больше никогда не смогу никому доверять. Но ты другой.
С тобой я чувствую себя защищенной. В тот вечер они долго сидели на полу в детской, строя планы на будущее. Говорили о том, как заберут девочек, как будут их воспитывать, как создадут для них настоящую семью. Через неделю подали документы на удочерение. Теперь с официальным браком, стабильной работой Тимура и просторной квартирой шансы были высоки. Представляешь, как удивятся девочки, когда увидят свою комнату? Мечтательно говорила Марина, расставляя игрушки. Знаешь что? Тимур обнял ее сзади. По-моему, мы с тобой уже настоящая семья. Осталось только дождаться наших дочек. Марина повернулась к нему. Ты правда считаешь их своими? Конечно. Они часть тебя, значит, теперь и часть меня, просто ответил он. В этот момент Марина поняла, судьба, отняв у нее многое, подарила взамен нечто более ценное. Человека, с которым не страшно начинать жизнь заново. Человека, который принял ее прошлое и готов разделить будущее. «Я тоже люблю тебя», — прошептала она, впервые произнося эти слова без страха и сомнений. 2 года пролетели как один день. Марина стояла у окна своего небольшого, но уютного автосервиса, наблюдая, как механики работают над очередной машиной. После освобождения она решила начать все сначала. Открыла небольшую мастерскую, специализирующуюся на дорогих иномарках. Место быстро завоевало репутацию благодаря ее опыту и честному подходу к делу. «Мама, смотри, что я нарисовала». Варя подбежала к ней, размахивая альбомным листом. На рисунке была изображена их семья. Марина, Тимур, 2 девочки и даже их недавно появившийся котенок Рыжик. «Очень красиво, солнышко», — Марина поцеловала дочку в макушку. Света, более спокойная из близняшек, сидела за столиком в углу офиса, старательно собирая пазл. Тимур недавно закончил ординатуру и получил должность хирурга в городской больнице. Его карьера стремительно развивалась, коллеги уважали за профессионализм, пациенты любили за внимательность и доброту. «Девочки, собирайтесь», — Марина глянула на часы. «Папа скоро приедет, поедем выбирать форму для детского сада. А там будет много других детей?» С любопытством спросила Света. «Конечно, милая. Найдете новых друзей», — Марина помогла дочкам надеть курточки. Тимур появился точно в назначенное время. Несмотря на сложную операцию, которую провел утром, выглядел бодрым и улыбающимся. «Ну что, мои принцессы готовы?» Он подхватил девочек на руки, заставив их звонко рассмеяться. По дороге в торговый центр Марина думала о том, как изменилась их жизнь. Девочки росли умными и добрыми, унаследовав лучшие черты Камилы. Каждый вечер они рассказывали им истории о тете Камиле, которая живет на небе и смотрит на них. Тимур стал не просто хорошим мужем, но и замечательным отцом. Он возился с девочками, читал им сказки, учил кататься на велосипеде. Никто бы не догадался, что они не родные по крови. «Знаешь», — сказал он вечером, когда они укладывали уставших после шопинга дочек, «иногда я думаю, как хорошо, что я тогда решился предложить тебе этот деловой брак». Марина улыбнулась. «А помнишь, как боялись, что ничего не получится?» Теперь даже смешно об этом вспоминать. Он обнял ее. «Похоже, у нас получилась настоящая семья». Она прижалась к нему, чувствуя знакомый запах больничного антисептика, смешанный с его любимым одеколоном. Да, у них получилось все, о чем она мечтала: любящий муж, счастливые дети, свое дело. «Мамочка!» — раздался сонный голос Светы. «Расскажи еще раз про тетю Камилу». «Конечно, солнышко», — Марина присела на краешек кровати. Жила-была добрая и красивая девушка. Этот рассказ они с Тимуром превратили в светлую сказку, чтобы девочки знали, их появление в семье было настоящим чудом, подарком судьбы. Засыпая вечером в объятиях мужа, Марина думала о том, что все испытания, через которые ей пришлось пройти, привели ее именно туда, где она должна была оказаться. К своему настоящему счастью. Первый день в детском саду начался суматошно. Марина волновалась больше самих девочек, проверяя в 100-й раз их рюкзачки с запасной одеждой и любимыми игрушками. «Все будет хорошо», — успокаивал Тимур, помогая усадить близняшек в машину.
У входа в садик толпились родители с детьми. Марина держала дочек за руки, когда заметила знакомую фигуру. Сердце пропустило удар, в нескольких метрах от нее стоял Денис. Он сильно изменился, похудел, в волосах появилась седина, но это определенно был он. Рядом с ним крутился мальчик лет 5, удивительно похожий на отца. «Папа, пойдем скорее!» Тянул он Дениса за руку. «Мама, кто этот дядя?» — спросила Варя, перехватив взгляд Марины. «Просто знакомый, милая», — она постаралась улыбнуться как можно естественнее. «Давайте познакомимся с воспитательницей». В группе она краем уха услышала разговор других мам. «Бедный Денис Николаевич», — говорила одна из них. «Представляете, жена погибла полгода назад. Авария на трассе. Теперь один воспитывает сына». «Да, такое горе», — вздыхала другая. «Но он молодец, держится. И с мальчиком столько времени проводит». Марина почувствовала странное чувство, не злость или обиду, как ожидала, а что-то похожее на сочувствие. Жизнь, похоже, не пощадила и его. Через несколько дней они столкнулись в коридоре садика. Денис застыл, увидев ее, потом кивнул. «Здравствуй, Марина». «Здравствуй», — она удивилась спокойствию в своем голосе. «Это твои?» Он кивнул на близняшек, которые с любопытством разглядывали незнакомого дядю. «Да, мои дочки». Она машинально прижала девочек к себе. «Красивые», — он помолчал. «Марина, я должен извиниться. За все, что сделал тогда». Она покачала головой. «Не стоит. Это уже в прошлом. И все же. Я много думал об этом. Особенно после смерти жены», — его голос дрогнул. «Она научила меня любить по-настоящему. А потом, видимо, это карма. Папа, мы опоздаем». Подбежал его сын. «Иду, Андрей», — Денис взял мальчика за руку. «Прости еще раз, Марина. Я рад, что у тебя все хорошо». Вечером она рассказала обо всем Тимуру. Он внимательно выслушал, потом спросил: «Как ты себя чувствуешь?» «Знаешь, странно», — задумчиво ответила она. «Я думала, что встреча с ним всколыхнет старые обиды. Но я просто увидела сломленного человека, который потерял любимую женщину. И поняла, я давно его простила». Тимур обнял ее. «Ты удивительная. Умеешь видеть хорошее даже в тех, кто причинил тебе боль. Наверное, просто поняла, все, что случилось, привело меня к тебе, к нашим девочкам. К настоящему счастью». Марина сидела на балконе их квартиры, наблюдая за закатом. В детской Тимур читал девочкам сказку на ночь. Его спокойный голос и их звонкий смех доносились сквозь приоткрытую дверь. «Мамочка, иди к нам», — позвала Варя. «Папа рассказывает про фею Камилу». Марина улыбнулась. Тимур превратил грустную историю их появления на свет в волшебную сказку о доброй фее, которая подарила 2 прекрасных принцесс любящей семье. «И они жили долго и счастливо», — закончил Тимур, когда девочки начали засыпать. «Пап, а фея Камила правда смотрит на нас с неба?» — сонно спросила Света. «Конечно, солнышко. Она радуется, видя, какими красивыми и умными вы выросли». Уложив дочек, они вернулись на балкон. Тимур обнял Марину сзади, и она прижалась к его груди, чувствуя знакомое тепло. «О чем думаешь?» — спросил он. «О жизни. О том, как все изменилось. Знаешь, я благодарна даже за те испытания. Они сделали меня сильнее, научили ценить настоящее». Ее маленький автосервис процветал, клиенты ценили честность и профессионализм. Тимур стал ведущим хирургом в больнице. Девочки росли умными и добрыми, радуя родителей своими успехами. «Тимур», — тихо сказала Марина, — «я хочу тебе кое-что сказать». «Что такое?» Он развернул ее к себе. «Помнишь, ты говорил, что хочешь большую семью?» Она положила его руку себе на живот. «Кажется, твое желание скоро исполнится». Его глаза расширились от удивления, а потом засияли такой радостью, что у Марины перехватило дыхание. «Ты уверена?» «Абсолютно. Уже 3-й месяц». Они стояли, обнявшись, на балконе, а над городом зажигались первые звезды. Где-то там, думала Марина, Камила улыбается,
глядя на них. Ее последняя просьба не просто исполнилась, она превратилась в нечто большее, в настоящее чудо под названием семья. Жизнь продолжалась, даря новые повороты и сюрпризы. Но теперь Марина знала, что бы ни случилось, она справится. Ведь рядом любящий муж, прекрасные дочери и вера в то, что после любой бури обязательно выглянет солнце. Спасибо за то, что прослушали рассказ, извините за ошибки, пишите в комментариях, что вы думаете. Если вам понравилось, подписывайтесь на канал.